Оказывается, собаки тоже умеют храпеть. Вот так мы спим, тут похрапываем. Сладко похрапываем. Вот такой у нас тихий час. Сладко-сладко похрапываем. Валькирия полностью оккупировала все. Это маленькая черная пантера. Вот так вот на лань похожа, а не на пантеру. Лапы такие длиннючие. Вот так вот плеснулась моя козечка. Вот так козечка моя плеснула. И опять уснула. У нас дождь идет, холодно. И спят. А Валькирия не храпит? Нет? Не видно, как шерстка блестит. Шерстка блескучая. Тоже по шерсти можно определить, в каком состоянии, ну, какое здоровье у собаки. Как бы это первый признак. Люди раз по шерсти посмотрели и видно, болеет собака или нет. Слушайте все. Вот так мы храпим. Я сбудила. Потянусечки. Ну, косечку. Скажи, я так спала. Засыпай, все, засыпай, я тебя не снимаю. Спи, моя красавица. Моя красивая. Я ничего не поняла, так похрапывала. Вот так, засыпай. Все, спи, спи, все, никто не будет тебя трогать, не будет. Вот так. Вот так. Вот так.